Здравствуйте, мои дорогие, мало батареи, я сразу перехожу к притчам святости. Вот что со мною верно будет. Когда вернется в землю прах, не удержавшийся в сосуде, дух разольется в небеса. А там ничто, пустыня, небо, разлив зари, закат потух. И кто-то, долго глядя в небо, вдруг спросит, что такое дух? Безостановочный, крылатый, залив собой небо гладь, он снова натечет куда-то, и нам его не удержать. О, этот океан покоя, ни форм, ни линий, ни сторон. А я? Но что же я такое? Вот это тело или он? И что такое жизнь иная? Простор, где не бывает двух. Тот свет, где ты меня узнаешь, и дух опять вольется в дух. Не пугайся, чудовищ, они рождены твоим страхом, они твои тени. Когда сердце спокойно и очи ясны, тучи скрылись, не стало видений. Всемогущая на свете одна тишина, ширь небес над земной разрухой. Не пугайся стихии, и сам сатана задрожит пред расправленным духом. Запасайтесь небом, люди, заполняйте небом души. Если небо в вас прибудет, вас вовеки не разрушить. Росту жизни нет предела, если небо входит в поры. Небо в каждой клетке тела. Всюду выход, путь в просторы. Нет в небе ни форм, ни предела. Все зыбко, ни веса, ни тела. Ни золота нет и ни хлеба. Но что мы такое без неба? О, Господи, что мы такое без той беспредельности света, в которой нас будто и нет? Останови меня, останови огромным валом всей твоей любви. Останови поток бегущих слез. Останови гудящий мой вопрос, мою тоску, толпу моих забот. Твое безмолвие пусть пересечет. Останови, как остановлен вес, вершинами коснувшийся небес. Или как гребни тех далеких гор, откуда виден весь земной простор. Сегодня в жизни был простор. Немая разливалась сила. Хоть ни в поля, ни в ближний бор из комнат я не выходила. Но расширялся дом, как зал. Он был светящимся чертогом. За тем, что сердцу не мешал никто соединяться с Богом. Весенние ветры простор расчищали нависшие тучи коня. Вплываю, вхожу и вхожу в эти дали, а дали вплывают в меня. И вечно горящие строки завета наносятся вновь на скрижаль. Так кто же я? Точка чуть видна эта. Или это бескрайняя даль? А все-таки всего важней то одиночество, в котором растут и ширятся просторы души, внимающей моей. То одиночество, где слышно, что говорит душе Всевышний, и где никто не заглушил гудение жизнетворных сил. О, всеохватность небосвода, та бесконечная свобода, где больше нет ни трех, ни двух, единый всеобъявший дух. Единый всеобъявший дух. Счастья вам, удачи, любви и успеха.